Bienvenue, c'est Montréal. Aujourd'hui, 15 février 2025. Très beaucoup la neige, très beaucoup. Plus 20-42 сантиметров la neige. Второй шторм за эту неделю в городе Монреаль. Общие осадки составили 65 сантиметров снега за неделю. Не успели огребсти. Первый завал насыпало нового. И пока это все разгребают. И будем везде разгребать, потому что очень много снега, потом это все замерзнет. И вообще ты потом ничего не откинешь, не подгребаешь. Чем буду я заниматься? Тем, что сейчас буду тоже откапываться, чтобы попасть домой. Потому что если это замерзнет, потом не получится его оттрясти. Всем пока.